Представители знака зодиака Стрелец. Стрельцы, мои дорогие, здравствуйте. Второй прогноз, гороскоп на неделю с 25 сентября по 1 октября. Конечно, будем реалистами, любой прогноз – это лишь карты, но я так надеюсь, что мы проведем с вами приятное время, и какой-то внутренний инсайт вы все равно получите, или, может быть, подсказка какая-то через карты придет. Вот давайте мы с вами узнаем. И я уже подготовила колоду карт. И первая карта у нас будет «Что важно знать на неделю для вашего знака?» Или, может быть, чему придется уделять больше внимания, каким вопросом заниматься. Чего не избежать или неожиданности, чему сейчас не время, или что нам может помешать, а что будет помогать. И мы достанем карту «Что скрыто?». Может быть, это не то, что кто-то нарочно что-либо скрывает, а мы сами чего-то не замечаем или не придаем значения. И по основным сферам жизни посмотрим: энергии, дела, работа, бизнес. Энергетика, финансовая, денежная, что будет на неделе. Личная жизнь. И достанем еще карту «Совет». Обобщим все предыдущие карты. Что-то же нам подскажут карты. Итак, что важно знать? Игра с деньгами или нет ничего постоянного, чем перемены. Сама по себе карта, с одной стороны, обещает нам, кстати, легкость на подъем, настроение, вдохновение. Когда мы с удовольствием каким-то новым делом занимаемся, или вносим коррективы, или, может быть, нас что-то увлечет, и нам захочется переключиться на какое-то совершенно новое дело. С другой стороны, нам могут тоже поручить, может быть, из той области какую-либо тему, как к изучению, например, да, или выполнить какую-то работу, задачу, которой мы прежде не занимались. И как раз, несмотря на то, что мы словно новичок, с нуля какое-то дело начинаем, у нас получится лучше, чем у профессионала. Поэтому и карта сразу дает совет: берись за все новое, если тебя что-то или самого вдохновит, или, может быть, будет что-то предложено. Как будто через новый опыт мы нарабатываем для себя бонусы. Вообще по этой карте мы можем отправиться куда-то. И здесь на карте изображен корабль, один из символов Меркурия. Работа с информацией по этой карте тоже проходит. Знаете, само по себе, наверное, настроение на этой неделе будет такое легко вдохновленное, когда нам хочется как познавать мир, или, может быть, уделить внимание тем сферам жизни, до которых руки не доходили, правда, и такое может быть. Но, я бы сказала, хорошее настроение, как будто нам карта обещает. Давайте мы узнаем, чего не избежать или неожиданности. Карта сила. У вас очень ресурсная неделя. Тут хоть за новое дело возьмись, хоть старое какое-то. Или, мои дорогие стрельцы, даже, может быть, какую-то рутинную прежнюю работу вы с новым вдохновением можете сделать. Или увидите, как наиболее продуктивно, как будто КПД ваш тоже возрастает. По карте силы для вас нет ничего невозможного. Здесь за что ни возьмись, все получается. Но по этой карте все-таки карта силы, она по энергетике ближе к карте мага. Это, ну, такие манипуляционные техники, скажем, с учетом особенно, что Марс у нас приближается к южному лунному узлу, он словно путешествует сейчас по весам, и, в принципе, дипломатия, диалоговая какая-то форма для нас, для всех абсолютно будет проигрываться в плюс. Но это не та дипломатия, когда мы вроде как с чем-то или с кем-то соглашаемся, а для нас что-то получается в минус. Нет, тут именно с позиции, когда мы свою точку зрения мы можем аргументировать и так обернуть дело, договорившись, что когда и вроде и овцы целые, и волки сыты, вот есть такие возможности, а у вас тем более с картой силы нет ничего невозможного. Адаптироваться, подстраиваться, находить в какой-то даже патовой ситуации для себя бонусы и плюсы у нас на этой неделе получится. Правда, это, кстати, где-то как по магу. Для него нет ничего невозможного. Много вариантов для различных действий. Вот где-то и вы в таких же энергиях на неделе. Что нам может помешать или чему не время? Ну, если мы где-то так обособимся или займем какую-то однозначную позицию, скажем «нет». Правда, по карте королева мечей мы что-то можем отрезать или сказать кому-то как отказ. А в позиции «чему сейчас не время», если мы даже с чем-то не согласны или, например,
мы видим, что какую позицию не занимай, вопрос не может быть решен, допустим, на этой неделе. Или какие-то договоренности словно в глухую стену непонимания упираются. Тогда нет смысла что-то форсировать. С другим человеком решить, допустим, ту или иную задачу, проблему. Самое главное – оставаться, наверное, активными участниками жизненного процесса любого. Хоть рабочего, хоть нашей личной жизни. Но не время какой-то холодности, наверное, в целом. Хотя на вас это и не похоже, но вы люди солнечные, ну, можно даже самого солнечного где-то довести до такого состояния, когда будешь рвать и метать и говорить, что да все хватит. Может быть, и действительно какую-то позицию вам придется занять. И не вашим, и не нашим. Есть по двойке пентаклей попытка, как будто нам придется усидеть на двух стульях одновременно. Или где-то, не продавливая свою позицию, может быть и так. И не согласиться с одним, и не согласиться с другим. Какой-то нейтралитет как будто держать. И у вас это получится. И самое главное, для вас это будет в плюс. Может быть, вы впоследствии себя поблагодарите, что не сделал или не сделала каких-то таких резких движений или громких заявлений. Как знать? Давайте посмотрим. А что будет радовать, что будет помогать? Ну, шикарно, десятка кубков. Конечно, и в личной жизни, в личной какой-то истории, в любви. По дому у нас что-то с детьми, может быть, хорошее, светлое. Может быть, от родственников, от ваших любимых. Какие-то известия. Или в целом, когда по десятке кубков это полный баланс и благополучие, где-то и денежный эквивалент. Еще какие-то вопросы мы решаем. Но как минимум одно что-то. Ну, хотя по десятке кубков ведь это 10, это по максимуму число. Пусть это младшие даже арканы. Это своего рода итог, когда мы остаемся чем-то довольны, счастливы. Когда действительно радость есть определенная. Может быть, радость за кого-то из ближних. А может быть, это с учетом все же карты силы у вас что-то получится. И как знать, может быть, как раз вот такими манипуляционными техниками. Или когда мы где-то и не вашим, и не нашим, и в итоге мы для себя что-то тут решим со знаком плюс. Или, мои дорогие стрельцы, на будущее не создадим каких-то проблем. Ну вот как будто больше позитива вообще в целом. И больше, наверное, согласия. Проиграть все-таки по двойке пентаклей нам предлагают какую-то тему, словно в ней проучаствовать. Но это не когда мы рассчитываем на какой-то глобальный успех или какое-то дело мы не принимаем как, знаете, какой-то путь жизненный, или мы его не раскладываем по полочкам лет на 10, то есть на длительный период. Мы понимаем, что вот живем одним моментом, словно одним днем, как ни странно, но именно нам это помогает пробовать, может быть, больше какой-то новизны в жизни. И здесь может касаться чего угодно. У кого-то это где-то через отношения может проиграться, а у кого-то в бизнесе, в вашем хобби, в вашем ремесле. Или когда мы дома что-то будем улучшать, попробуем одним образом, но не понравилось, возьмем, изменим, по-другому как-то подойдем к решению этого вопроса, и у нас все получается. Что скрыто? Знаете, для кого-то это восьмерка кубков, карта ухода или карта, когда мы ищем по какой-то проблеме, ситуации сложные, может быть, мы ищем выход, и мы его находим. Скрыто, наверное, с учетом королевы мечей, если мы говорим, чему сейчас не время, и мы озвучили, что ну, не время какие-то вердикты выносить или громкие заявления делать, или делать это что-то раз и навсегда. А мы, мои дорогие стрельцы, мы еще приближаемся. Пусть это по времени еще не наступила эта дата, но тем не менее, медленно, но верно, это 1 октября у нас воскресенье. И иногда ведь эти энергии проигрываются днями раньше. Так вот, планетарно у нас в октябре месяце будут те аспекты, когда мы окажемся словно между двумя затмениями. Я надеюсь, что я сделаю отдельное видео именно по затмениям. Но уже сейчас вскользь скажу. Это будет у нас где-то в промежутке между 14 и 28 октября. Это между новолунием и полнолунием, или
кольцевое солнечное затмение 14 октября и лунное затмение 28 октября. И как раз это тот период, когда словно между прошлым и будущим. Период неблагоприятен тем, что мы можем порвать с кем-то отношения раз и навсегда. Почему для разводов вот именно этот коридор затмений, он самый неблагополучный, когда бывает подобное, увеличивается количество разводов. То есть есть определенная статистика даже вообще такая, как астрологическая, да, люди сравнивают позиции звезд на небе, планет и что происходит у нас на Земле. То есть вот этот момент подмечен. Так вот, у нас в октябре это будет, и кто-то может прочувствовать из вас раньше. И если вам выпадает королева мечей, ну точно, мы можем тут, знаете, одно неосторожное слово, может быть, другой человек тоже обидится, вспыхнет, или слишком личностно что-то воспримет и может уйти. И это то в этот период происходит, что мы потом не изменим. Очень сложно, практически невозможно повернуть что-то назад, потому что, видимо, наши слова, может быть, в этот период очень западают в душу, или говорим мы их очень красноречиво, как-то безапелляционно, безвозвратно. Ну, не знаю, что происходит, но вот у вас этот момент может где-то прочувствоваться на этой неделе с учетом выпавших карт, как минимум. И я так думаю, может, для одного, для двух из вас, стрельцы, это имеет смысл услышать. Наверное, не делать ничего того, что, о чем мы в последующем можем пожалеть. Хотя, я так надеюсь, восьмерка кубков будет говорить, что ты пока, допустим, не видишь. Тут ведь и другая может быть ситуация. Мы можем начать пробовать что-то новое. На нас кто-то обратил внимание, предложил работу. И в последующем, вполне вероятно, работа будет связана либо с переездом, либо удаленная работа, либо работа с каким-то в новом качестве или с какими-то новыми обязанностями. Или это наш необходимый переезд, как релокация офиса. Может быть, и так что-то проигрывается. Или эта карта говорит, что если у тебя создался какой-то сложный вопрос, это будет для большинства, мои дорогие стрельцы, ты его решишь. Значит, какие-то жесткие методы или заявления, они нам говорят не время, но есть другие методы решить вопрос, и мы можем как будто, видимо, не искать, где-то пойти по волне импульса нашего, а на самом деле мудрое решение мы вполне себе можем принять. Давайте мы узнаем. Дела, работа, бизнес. Вы можете столкнуться с такими императорами, это карта власти, но это и вас где-то может тоже означать, когда сильная позиция дважды. И по императору ведь это такие в нас преобладают энергии с учетом карты сила, когда мы в себе уверены. И правда, мы тут какие-то можем заявления громкие делать, или по карте императора это есть какая-то структура, мы можем тоже обращаться в высокие инстанции или контактировать с людьми, которые наделены полномочиями, властью буквально, или пойдем решать какие-то вопросы по поводу документов. Ну, бюрократическая машина работает, но мы, словно находясь, если в их же энергиях, или энергия по императору, это когда мы уважаем закон. Уважаем, кстати, какую-то последовательность, ступенчатость, иерархии. Ведь император – это сам по себе власть. То тогда, даже если нам нужно, к примеру, не в одну дверь зайти, а в 3, в 4, в 5, мы, значит, пройдем постепенно, поэтапно, в конечном итоге нас это порадует. То есть мы решим самый главный вопрос. Мы получим эффект, мы добьемся желаемого. Поэтому, если как-то ситуация складывается не совсем так, мои дорогие стрельцы, как вы это просчитали, не в один заход, а в 2, в 3, правда, то тогда как будто нужно нам пройти вот эту цикличность, уважать, да, иерархию. Но это может касаться где-то и вас самих. И вот в таких сильных энергиях, когда мы находимся, ну, где-то сложно с собой совладать, чтобы, ну, без громких где-то заявлений обходиться. Помните, силы у вас будет достаточно. Тут надо все обернуть на благо. И с такими картами мы, правда, можем сделать что-то очень и важное, и хорошее, доброе, светлое. И еще и удачное для себя и для своих близких. Не забываем, все-таки десятка кубков. Баланс, мои дорогие. Но у вас и позиция сильная. Кто-то должность может получить
Точно, мои дорогие, еще смотрите, помимо императора мы говорим про власть, про силу. У нас еще и верховный жрец, это тоже где-то высокие инстанции, это тоже власть. Власть где-то вселенская, власть и мирская. Это мы можем для кого-то, по крайней мере, могут пройти процессы как бракосочетание, венчание или оформление какого-то договора, заключение контрактов, заключение соглашений. Здесь как будто вам что-то по судьбе. И по верховному жрецу, пусть у нас это выпадает на финансы. Так вот, финансы будут, мои дорогие, дважды. У вас десятка кубков, мы сказали, это в целом благополучие. А по жрецу или по иерофанту он у нас нищий, в принципе, не бывает. Но тратим деньги как будто разумно. Может быть, какой-то вопрос вам удастся решить в высоких инстанциях, и он будет связан с вашим жилищем, правда, или с вашей семьей, с решением каких-то имущественных вопросов. Тогда мы тоже можем что-то уладить. Мы сумеем, самое главное, со всеми договориться. Поэтому не время вердиктом. Личная жизнь. По рыцарю мечей может к нам такой гонец прибежать, прискакать буквально, все-таки рыцарь, да, как будто он торопится, который нам приносит новость, и, услышав эту новость, мы можем так замереть на какое-то время и думать, как это воспринимать. Потому что тут двояко. С одной стороны, со знаком плюс, это нам говорит о том, что мы можем и тайну какую-то узнать. И если мы хотим ясности, мы эту ясность как раз находим. Может, это просто вообще любая другая информация, не связанная с приходом человека. Но есть и другое значение. Люди, которые обладают сложным характером. И с учетом, опять же, королевы мечей и восьмерки кубков. Может быть, у человека и есть такой характер, но человек вам нужный, правда. И по этой карте нам говорят ведь об одном. Держись где-то позиции стороннего наблюдателя. Самое главное, не должны увязнуть в каком-то конфликте или пытаться кому-то что-то доказать. Второй иллюминатов, рыцарь мечей, называется борец без причины даже, да, ну вот правда, бывает такое. И мы можем где-то с такими людьми столкнуться, и главное не быть втянутым в какие-то распри. Вот этот момент, или не застрять, углубившись на поиски выяснения какой-то причины в разговоре именно. Мы ни с кем не договоримся, понимаете, по этой карте, если будем, ну, где-то себя настойчиво отстаивать свою точку зрения, например. Тут важно обойти и сделать по-своему. Вот как будто так, мои дорогие. Нужно быть гибче вообще в течение этой недели. Тем более для вас, мои дорогие стрельцы, потому что ресурсная неделя. И именно помеха может лишь быть в том, что либо мы сами где-то, вот как по королеве мечей я рассказывала, да, вот такие холодно отстраненные, или мы сталкиваемся с такими людьми, которые нас вовлекают в какие-то конфликты или противостояния. Пропасть какую-то между нами и людьми мы не должны увеличивать. Понимаете, вот это здесь каким-то образом проигрывается. Значит, это на личную жизнь. Может быть, с кем-то вы из своих домочадцев не договорились прежде, или ни с кем-то вы не будете согласны, но тогда мы тоже как будто никого не воспитываем. Оставляем, по крайней мере, на этой неделе так, как есть. Давайте карту совет откроем. По рыцарю Пентаклей мы внимательны к деталям, как будто нет этих самых мелочей. И правда, у кого-то будет проигрываться возможность поездки, переезда. Может быть, как раз восьмерка кубков, вот то, что я в конце сказала, да, когда обрисовывала эту карту. Есть какие-то перемены, которые нас могут заставить отправиться либо в это путешествие, либо, может быть, мы получаем известие, и нам просто необходимо переместиться как будто в другую местность. И тут либо что-то связанное с вашими родственниками, либо, может быть, с имуществом и деньгами. У кого-то проиграются дела, связанные с вашими детьми, причем детьми подросшими. И тоже могут быть где-то имущественно-финансовые вопросы, ну, каким-то образом взаимосвязь будет. Либо, может быть, что-то по поводу работы, ну, все равно в конечном итоге зарабатывание денег. Вы можете участвовать в жизни своих даже взрослых детей. Есть тема семьи или тема наших родственников. Все-таки по десятке кубков это проходит. Знаете, по рыцарю Пентаклей это своего рода марафонский забег. Это может проиграться как ваше дело, которое вот буквально
с нуля мы начинаем, или не чувствуем себя, допустим, профи или эксперты, беремся за какую-то работу, а она для нас как раз и открывает новые предложения и перспективы. И тогда на дальнейший период по этой карте нам как будто нужно соглашаться. Понятно, быть внимательным к деталям, но кто знает, начали мы как будто с экспромта, то тогда по рыцарю Пентаклей будет продолжение, вполне вероятно. По крайней мере, мы можем себя подать так, чтобы с нами захотелось сотрудничать дальше. Вот есть такой момент. А для кого-то из вас это может быть какое-то дело, которое быстро мы не сможем решить. Тогда это тоже нужно принять во внимание. И как по аркану император пройти, может быть, несколько этапов. Перекладывайте на себя и будьте счастливы и любимы всегда.